Привет, друзья! Сегодня мы с вами разберем самые дорогие поломки Tesla. И я вместо стола использую самую дорогую запчасть Tesla. Так вот, наша задача, чтобы по результату этого видео вы поняли, как сделать так, чтобы вы не покупали эту запчасть на ваш Tesla автомобиль. С самого начала надо разобраться, какая у вас машина. И тут машины делятся на две разные категории. Одни машины на гарантии, другие машины без гарантии. Да, машины на гарантии тоже имеют градации. И не обязательно, если машина на гарантии, вас больше ничего не волнует. Потому что бывает такое, что машина на гарантии в США, а используется она в Европе. В таком варианте вы можете как-то приткнуться в какой-то из европейских сервисов. И да, это чудо, такое бывало. Европейские сервисы иногда по гарантии чинят и американские машины, если в них не было никаких модификаций по высоковольтной батарее, трифазы никто не вкатил вам и так далее, и так далее. Карты, возможно, европейские, которые у вас стоят и не должны были стоять, вызовут некоторые вопросы. Если у вас машина, которая по каким-то причинам в любом случае не попадет в официальный сервис, но все равно она новая, она еще на гарантии. Все равно, я думаю, опасаться не так много есть чего, потому что проблемы, которые вас встретят, будут в основном косметические. То есть там где-то что-то скрипит, где-то, может быть, какая-то кнопочка не работает. Все это мелочи, и это может доставить только неприятности, и то в основном это SX. В Model 3 и Model Y, как правило, все отлично, ну, кроме новых Model Y, которые, может быть, где-то Ambient, который вчера только поставили, сегодня может еще где-то барахлить. Поэтому, если вы покупаете машину, которая выпускается уже больше, чем год, она уже, как правило, допилена, и если это тройка и Вайка или последние версии Cybertruck, вообще никаких проблем нет. SX тоже достаточно надежный, не надо их пугаться. Все будет у вас хорошо. Дальше мы касаемся машины, которые без гарантии. И здесь первая категория. Бывают люди, которые купили машину новой, и в результате так получилось, что вы ездили на ней и встретили безгарантийный период. Таким людям, скорее всего, я ничем не помогу, потому что они уже на нашем форуме практически живут, выучили все по своей машине и могут спрогнозировать будущее по поломкам лучше, чем я. И мы с вами все вместе взяты. Это люди, которые проездили уже на Тесле лет 6-5. Они уже, в принципе, могут нас с вами обучать, записывать свои видео о своей истории взаимоотношений с автомобилем Tesla и какие поломки, на каком километраже у них были и чего они ожидают. Мы с вами будем касаться основной категории. Самой массовой категории, которая обитает в наших широтах. Это люди, которые купили машину на аукционе, либо купили машину с рук на аукционе, либо сейчас думают покупать машину на аукционе. Так называемая категория любителей эффективной покупки. То есть купить за столько денег, чтобы можно было через несколько лет продать по той же цене. Прекрасная идея, но на пути у этой идеи могут встретиться подводные камни. Такие подводные камни, как чаще всего встречаются большинству из вас, кто выбирает машину вместе со своим любимым кумом. Ну, знаете, у каждого из нас есть знакомый, который уже возил машины из США, у него уже есть опыт, он уже привез что-то очень дешево и с удовольствием вам абсолютно бесплатно подскажет. Чаще всего от этих добрых подсказочников исходят вот эти флюиды шикарных покупок очень в будущем дорогих машин. Ну, дорогих не сердцу, а дорогих по ценнику, потому что все это в любом случае отражается на кошельке. Любая неправильная покупка изначально на аукционе в дальнейшем отражается на кошельке, причем это не сразу происходит. Это не обязательно так, что вы неудачно купили машину, привезли ее, выдохнули, купили на нее все запчасти, сделали и забыли. Нет, неудачно купленная машина будет преследовать вас все время. У нас есть специальная рубрика «Тесла ужасы», там, где мы практически показывали все разновидности неудачно купленных и неправильно сделанных автомобилей. Поэтому, так или иначе, я вынужден буду показывать вам то, что мы уже снимали, и немножко это категоризировать, потому что такие машины к нам попадались много раз под разным соусом. Просто нет смысла снимать снова и снова то же самое. Первое, с чего мы начнем, это утопленники. Каждый из нас имеет товарища, который привез автомобиль. И ватерлиния была ровно до порога. Он приехал на этой машине в сервис, ее подняли, посмотрели, и вообще ничего не надо было делать. Это утопленник, о котором мечтаем мы все, но я таких еще ни разу не встречал. А знаете, каких я встречал в сервисе? Это утопленники, у которых ватерлиния была до порога,
а дальше от порога к задней части она пошла немножко через багажник. И вот такие машины у нас были. В таком варианте вы попадаете на двигатель, вы попадаете на инвертор, вы попадаете на батарейку, и стоимость ремонта становится еще в стоимость машины. А иногда это вообще нецелесообразно, и такие машины просто разбираются. Поэтому можете покупать утопленника. Но когда вы это задумываете, вы должны прежде всего понять, а что будет происходить, если что-то пойдет не так. Что мы будем делать, если вдруг окажется, что вы как раз тот процент, допустим, это даже незначительный процент, каждый пятый, который покупает утопленника, попадает очень сильно. И что будет, если вы окажетесь на этом месте? Что вы будете делать? Чаще всего люди, которые целятся в утопленников, это себе не представляют. Они себе представляют только самый удачный исход событий. Поэтому, если так получится, что вы целитесь в утопленника, сразу же придумывайте вариант, где вы купите машину ударенную, чтобы во все целые запчасти пересыпать компьютер, двигатель, батарейку и все остальное. И если таким образом у вас получается бюджет, вы все еще в бюджете, вы все еще остаетесь там, где надо, и плюс работа за это в вашем регионе, или хотя бы вы не уходите в минус, тогда это можно делать. Тогда это вариант. В таком случае, в принципе, это живая схема. Следующий вариант развития событий, и здесь вам, естественно, тоже поможет ваш добрый подсказочник, это наряженная машина. Если вы упираетесь на кого-то, чей опыт был, привезенных несколько автомобилей, и он не знает, как правильно посмотреть машину, которая наряжена, то в результате мы получаем такой автомобиль, у которого вообще нет запчастей. Мы такие тоже встречали. Мы встречали машины, там, где люди проявляли столько творчества, чтобы создать картинку живого автомобиля, что это само по себе уже достойно было видео. И, естественно, мы его снимали. Значит, у машины не было ни амортизаторов, ни чарджеров, ни батарейки, ничего. Причем амортизаторы, они регулировались по высоте, чтобы машина казалось, стоит как надо. Потому что если просто снять батарейку с машины и выкинуть на аукцион, вы будете это видеть, машина будет сильно вздернута. На это многие обращают внимание. Поэтому те ребята выкинули амортизаторы и поставили специальные... Я даже не знаю, как это назвать. Наряженные машины бывают абсолютно разных типов. И если у вас нет доступа к запчастям, если риск не оправдан, а в снаряженной машине он, как правило, всегда не оправдан, вы должны понимать, что лучший совет в этом случае, если вы подбираете какой-то автомобиль, и вас хоть что-то смущает, хоть один из пунктов какой-то, то ли продавец, то ли как она стоит, то ли как она выглядит, то ли какой-то кулек, то ли что-то горит, что не должно гореть, или показывать не то, что должно показывать, то ли дисплей должен был гореть в машине, которая run and drive, а он не горит. В общем, любой из вариантов, которые вас смущают, это сразу же красный флаг, и сразу же надо проходить мимо. Это единственный правильный вариант. Никаких компромиссов здесь не может быть, потому что любой компромисс в результате это дорого. Мы, кстати, каждого пункта касаемся, и так или иначе это может привести к тому, что вы будете без батареи. Утопленник, можете попасть на батарею. Видите, наряженная машина, можете попасть на батарею. И мы когда-то попадали на батарею. Много лет назад мы покупали машины. И откуда этот опыт взялся? Мы покупали машины, и они к нам приходили без батареи. Третий пункт. Мы, наверное, их объединим вместе с четвертым пунктом, потому что это, в принципе, практически одно и то же. Это машина, которая ударена больше, чем мы ожидали. Что у нас происходит, когда мы ожидаем, что у машины повреждено только крыло и бампер, а она приезжает, и у нее, допустим, под замену четверть? Это дорогостоящий ремонт. И вы сразу же должны считать в любом случае машину по максимуму. Даже если вы покупаете машину, и вам кажется, что она вроде как не сильно ударена, и все будет легко, на всякий случай закладывайте более дорогой ремонт. Во-первых, это легче с бюджетированием. Во-вторых, если вы в результате попадете на этот более дорогой ремонт, он будет качественный так или иначе, и вам не надо будет экономить, подтыкивать туда какие-то запчасти из советских автомобилей, а мы такое тоже встречали. Мы встречали и металлические швеллеры под капотом Теслы, и запчасти от Жигулей. Все это было, все это попадалось. Также нам попадались самодельные стеклянные крыши. Это те крыши, которые вы ставите, и они просто вас изничтожают, как теплица, потому что у них нет покрытия от ультрафиолета, и солнце светит прямо вам на макушку. И если у вас такая же светоотражающая макушка, как у меня, гарантированно будете получать солнечный удар в любую солнечную погоду. Представь, что ты едешь, у тебя климат включен не на 22 градуса,
не на 21 градус, а на 15-16 градусов. Ты едешь с воспалением легких и соплями, и тебе жарко. Так вот, чтобы вам не приходилось изобретать инженерные решения вместо компании Tesla, вы должны изначально планировать то, что ремонт может обойтись больше, чем вы прогнозируете. В таком варианте у вас может получиться машина, которую вы качественно соберете, и она не будет дальше вам доставлять неприятности. Если вы начинаете экономить, влезать в ту цифру, которую вам пообещал ваш друг, знакомый или кто-то, кто подбирает машину, все то, что поставили, так или иначе будет требовать внимания, и вы заплатите все равно в раза 3 дороже. Как всегда это бывает. Ну, вы сами знаете, там, скупой платит дважды, и вся вот эта вот народная мудрость, она откуда-то взялась. И давайте 5-й пункт мы специально посвятим тем, кто все это время сейчас слушал и говорит, блин, да я все знаю, я уже в курсе, я знаю, как купить, мне это не надо. Вот, пододвиньтесь ближе к экранам, потому что мы покажем 2 картинки. Это Model 3, который мы купили недавно, и Model 3, которую вы хотите купить. У одной подушки взорваны, а у другой подушки не взорваны. И вот, внимание, вопрос к вам. Какую вы выберете машину? Со всеми взорванными подушками, либо машину, у которой полностью целый салон? Выбрали? Ну, естественно, все здоровые люди, все профессионалы, которые выбирали машины часто, выберут машину с целыми подушками. Почему? Потому что это безопасность, вам там возить детей и так далее, и так далее. Это очень логичный поступок, особенно если вы до этого никогда не покупали Tesla. Почему люди без опыта выберут машины с невзорванными подушками? Потому что надо же знать, что приведет к тому, что подушки целые, машина на аукционе, и потом, после того, как машина постояла несколько месяцев, а иногда и год на аукционе, на площадке, ожидая вас, прекрасного принца, приплыла к вам, а это иногда от 2 месяцев до 3, а иногда и 4 месяца, в зависимости, куда она плывет. Дальше она попала на сервис, и некоторые товарищи на сервисе не спешат ее втыкать в зарядку. И получается, у нас 1,5 года машина может просто стоять, и никто не позаботится о том, чтобы ее хоть раз зарядить. А что происходит, если у нас подушка не взорвана? Правильно, у нас все функционирует так, как и должно было функционировать. То есть батарея высоковольтная подключена, маленькая батарейка подключена и так далее. Что будет происходить? В машине, которая функционирует правильно и которая стоит 1,5 года, она будет цедить батарею как только может. Но все равно разрядится. Рано или поздно она разрядится полностью. За этим она разрядит 12-вольтовую, либо 16-вольтовую, либо 40-вольтовую батарейку. Неизвестно, какую Теслу вы себе везете. Вне зависимости от маленькой батарейки, большая батарея будет чувствовать себя очень плохо, полностью разряженной. Как это может отразиться в дальнейшем? Вы ее зарядите через год, через 1,5. Иногда это полгода достаточно. И машина схватит разбаланс ячеек. Это когда она не может обратно собрать понимание, какую ячейку, как зарядить. Правильный вариант – это ее заменить. Потому что вы можете ее зарядить, вы можете в нее вдохнуть жизнь. Но в следующий раз, когда она разрядится, она словит то же самое, а может быть это произойдет и по какой-то другой причине. Потому что в любом случае батарея, которая вскрывалась, которую уже чинили, это очень плохая затея. Это машина, которой бы я особенно уже не доверял. Стол, который мы сейчас используем, это, в общем-то, батарея машины, которая уже чинилась и снова вернулась. Потому что батареи, которые чинятся, как правило, возвращаются назад. Но об этой конкретной батарее мы поговорим попозже. Итак, касательно батареи, что вы должны понять? Если пиропатрон на батарее не взорван, а он не будет взорван, если не взорвана подушка, и машина стоит все это время включена, рано или поздно батарея с огромной вероятностью схватит разбаланс. А если пиропатрон взорван, то заряд батареи будет такой же плюс-минус, как был, когда машина попадала в аварию. Когда она попадала в аварию, в ней так или иначе какой-то заряд был. Ну, допустим, 50%. С зарядом батареи 40%, условно, вы ее получите у себя через год, через 1,5. И никаких проблем не должно быть. Многие из вас считают, что если выстрелили подушки, то значит машина уже вне кондиции. Но на самом деле никакой проблемы нет, если есть подушки в наличии, потому что не очень правильно искать другие решения, кроме оригинальных новых подушек. Они не восстанавливаются, не зашиваются, не перешиваются и так далее. Восстанавливаемые ремни, если ремень выстрелил, его можно восстановить. Есть специальные компании, которые это делают, восстанавливают пиропатрон в ремне. Но подушки мы меняем.
Вот они, новые, красивые, с Tesla, запечатанные. Все, поставил новую подушку, и все работает так, как должно работать с завода. Поэтому этих нюансов огромное количество. По нашим видео и перечитав весь наш форум, вы так или иначе, уверен, не схватите всех нюансов, потому что я не знаю всех нюансов. Мне, когда надо выбрать автомобиль Tesla, я обращаюсь к нашим ребятам, и они мне подбирают автомобиль, который мне нужен в лоунер-парк, либо кому-то из моих знакомых, либо клиенту нужен. И это нормально обращаться к кому-то. Поэтому не надо выпендриваться, не надо рассказывать, что вы самые умные на свете, и вы выберете лучшую машину. Не надо привлекать своих родственников, друзей, которые имели опыт, потому что они не будут нести ответственность за то, что выберут. Надо идти по ссылке в описании и покупать автомобиль с теми, кто понимает в этих автомобилях. А это как раз известная вам компания. Увидимся в следующих видео. Пока ездите безопасно на качественных автомобилях.